25 августа. Самара. Крылья Советов. Спартак. Идем на стадион. Видит Бог, в залах не будет пусто. Это Black Beat, чувствуй. Вокруг шум, пусть так не кипишуй. Все лишь так вокруг шум, пусть так не кипишуй. Все лишь так вокруг шум, пусть так не кипишуй. Все лишь так вокруг шум, пусть так не кипишуй. Все лишь так. Я буду ждать, я буду знать, кому из нас верить. Скажи, куда идти, зачем идти, если заперты двери. Пьяный мачо
уходить. Все, что надо, я поймал. Надо сразу уходить, чтоб никто не привыкал. Я кошатые очки, два сердечка на брюке, развеселые зачки. Я шагаю на легке, районы, кварталы, живые массивы. Я ухожу красиво. Районы, кварталы, живые массивы. Я ухожу красиво. У тебя все. Я шагаю на легке, районы, кварталы, живые массивы. Я ухожу красиво. Районы, кварталы, живые массивы. Я ухожу красиво. Я ухожу. Давай, давай, давай. Жизнь продолжается в своем очаге. Всю мою жизнь я иду ко дну, всю мою жизнь я искал любовь, чтобы любить одну. Нет, там разноцветные. Ну и все туда пошли. Электронный билет 500 рублей. Самый верх.
Так, с победой. Здесь. Огонь. Ура, Спартак победил. Народу отдаю. Мне как высоко. Да, наверное. Удар-то вообще не сильный был. В угол. Далеко от вратаря просто был. Музыка, помнишь, когда маски шоу? Опа, опа! А днем непонятно, что здесь цифры, не цифры, да? Вот именно. Надо с какой стороны смотреть. Идем быстро к машине и домой. Время уже 11 час. Ехать. Сюда ехали часа 4, обратно. Ну, может, поменьше будет, потому что дорога пустая.